Микстура от кашля. Высыпаю сахар, песок и поджариваю его. Пока он жарится, очищаю зубочистки. Желательно даже, чтобы вообще стал коричневый. Прям вот можно сказать, чтобы были пригорелые петушки. Снимаю, переливаю на тарелку, смазанную маслом сливочным. Когда смесь остывает, она по краешку начинает густеть и накручиваться на палку. Вот накручу кусочек и положу. Когда они уже подостанут, их можно сформировать конфетками такими. Это лучшая микстура от кашля. Снимает приступы кашля, подходит и детям, и взрослым. Но в день можно не больше 3 конфет.